Валидация данных. Думаете, это просто какая-то скучная техническая деталь? А вот и нет. На самом деле, это та самая черта, которая отделяет классное приложение от того, которое снесут через 5 минут после установки. Да-да, плохая форма ввода может стоить вам всего. Давайте разберемся, как сделать ее по-настоящему идеальной. Целых 37%. Просто вдумайтесь в эту цифру. Это же почти каждый третий, кто открыл приложение, просто закроет его, столкнувшись с неудобной или непонятной формой. И, скорее всего, больше никогда не вернется. Ставки, как видите, очень высоки. Так вот, в основе любой хорошей валидации лежит суперпростой процесс. Всего 3 шага. Первое — получаем данные. Второе — проверяем их. И третье — мгновенно даем обратную связь. Все, окей, или что-то нужно поправить. Вроде бы элементарно, правда? Но, как говорится, дьявол кроется в деталях. Ну что ж, сегодня у нас на ринге настоящий баттл. В одном углу тяжеловес, нативная разработка для Android на мощном Kotlin, а в другом гибкий и быстрый боец, кроссплатформенное решение на Python с фреймворком KiwiMD. Посмотрим, чей подход к созданию интерфейса окажется круче. Итак, смотрим на наши чертежи. Что интересно, оба подхода декларативные, то есть мы просто описываем, что хотим видеть, а не заморачиваемся с тем, как это все будет рисоваться. В Android, смотрите, мы будто оборачиваем наше поле ввода в специальный контейнер Text Input Layout, а вот в KiwiMD все еще проще. Берем готовый, уже умный виджет MD Text Field. И вот что самое классное. Оба фреймворка дают нам уже готовые мощные строительные блоки, причем все по канонам Material Design. Text Input Line в Android — это, по сути, такой апгрейд для обычного поля ввода. Он его прям-таки прокачивает, добавляет суперспособности. А MD Text Field в KiwiMD — это вообще самодостаточный герой. В него уже все встроено — и подсказки, и обработка ошибок, и даже базовая валидация. Окей, с внешним видом разобрались. У нас есть красивая обертка. Но что же там под капотом? Ведь сама по себе форма — это просто неживая картинка. Пора заглянуть в машинный отсек, в код, и посмотреть, как эти два подхода вдыхают жизнь в наш интерфейс. Кто давно в Android-разработке, тот помнит эту боль — Find View by D. Постоянные поиски элементов вручную, ошибки, падение приложения — кошмар. Так вот, View-binding — это просто спасение. Представьте, что система сама генерирует для вас такую карту сокровищ для каждого экрана. Все элементы на ней уже подписаны. Остается просто обратиться к нужному по имени. И главное, компилятор сам следит, чтобы все было на месте. Никаких больше случайных сбоев. Это быстро, удобно и, что самое важное, безопасно. Kiwi, в свою очередь, использует похожую концепцию, но, скажем так, более динамичную, в стиле Python. Там достаточно просто дать виджету ID в файле разметки, и он, вуаля, тут же появляется в специальном словаре IDs. Это как если бы на нашей карте сокровищ метки появлялись сами, в реальном времени, как только мы создаем новый элемент. Супер просто и интуитивно понятно. Хорошо, а как ловить ввод в реальном времени, чтобы проверять все на лету? В Android для этого есть просто шикарный инструмент — интерфейс Text Watcher. Он дает нам, по сути, 3 таких крючка, 3 момента, в которые мы можем вмешаться. Но нас больше всего интересует вот этот — After Changed. Почему? Да потому что это идеальный момент для валидации. Он срабатывает сразу же, как только пользователь закончил вводить или стирать символ, то, что доктор прописал. А теперь давайте посмотрим на сам код. Вот это самое интересное. Слева в мире Kotlin и Android наш код валидации, он такой, знаете, прямолинейный. Он напрямую дергает элемент интерфейса и командует: «Эй, покажи вот эту ошибку». А справа, в мире Python и KiwiMD, все элегантнее. Логика вообще не знает про интерфейс. Она просто делает свою работу, проверяет данные и говорит: вот результат, валидно или нет. И вот сообщение. А уже сам интерфейс решает, что с этим результатом делать. И вот это ключевое различие. Жесткая связка логики и UI в Android против их чистого разделения в KiwiMD. Ну что ж, мы покопались в деталях, посмотрели на код, а теперь давайте сделаем шаг назад, поднимемся, так сказать, на высоту птичьего полета и посмотрим на картину в целом. Какие же здесь есть стратегические плюсы, минусы, компромиссы? И вот эта таблица на самом деле говорит обо всем. Смотрите, Kotlin/Android — это про мощь, про производительность, про статическую типизацию, то есть про надежность. Но плата за это — привязка к одной единственной платформе. А Python/KiwiMD — это про гибкость, про скорость разработки, про возможность запуститься где угодно. Но, конечно, в ущерб чистой производительности. И вот он, главный вопрос — что выбрать? Это как выбирать между гоночным болидом для идеального трека и надежным внедорожником, который проедет везде. Все зависит от задачи.
Но знаете, что интересно? Инструменты, фреймворки, языки — все это приходит и уходит. А вот фундаментальные принципы, основы хорошей валидации, они вечны. Давайте поговорим об этих незыблемых правилах, которые будут работать всегда и везде, неважно, на чем идет разработка. И вот это нужно просто высечь в граните. Валидация на клиенте в самом приложении — это всего лишь дружелюбный швейцар. Он вежливо подскажет, если что-то не так. Но доверять ему безопасность нельзя. Его можно просто обойти. Настоящая охрана, настоящая крепость — это проверки на уровне бизнес-логики и, самое главное, на сервере. Только вот такая эшелонированная оборона дает реальную гарантию безопасности. А вот это просто золотое правило. Знаете, худшее, что можно сделать, это просто выдать сообщение в стиле «ошибка», «неверный ввод». И все, сиди и гадай, что неверно, почему. Это же просто выводит из себя. Вместо этого нужно быть помощником. Не неверный пароль, а пароль должен быть длиннее 8 символов и содержать хотя бы одну цифру. То есть не просто тыкать в проблему, а давать человеку в руки ключ к ее решению. Давайте быстро пробежимся по этому чек-листу идеальной формы. Первое. Валидируйте на лету. Не надо ждать, пока человек все заполнит и нажмет «Отправить». Второе. Человечные сообщения. Об этом уже сказали. Будьте другом, а не строгим учителем. Третье. Ошибка должна исчезать сразу. Как только человек начал исправлять поле, убирайте эту красную рамку. Это снимает стресс. В общем, главная цель — создать ощущение, что приложение — это умный помощник, а не препятствие. И вот смотрите, к чему мы пришли. Начали с простой формы ввода, а закончили, по сути, главным, вечным вопросом всей мобильной разработки. Что же определит будущее? Непревзойденная нативная мощь или головокружительная кроссплатформенная скорость? Глубокая интеграция с железом или возможность быть везде и сразу? Готового ответа, конечно же, нет. И именно поэтому наша сфера такая интересная и живая. Это выбор, который каждый разработчик делает для своего проекта снова и снова.